Всем привет, меня зовут одну секунду. Да, вот так. Всем привет, меня зовут Андрей, вы на канале Unloved. Я как мог откладывал это видео в долгий ящик и совсем не хотел им заниматься, так как информация, которая в нем прозвучит, сложная и местами очень путанная, но тем интереснее для вас, дорогих зрителей. Сегодня вы узнаете, как работает стрельба в Destiny, почему пули иногда залетают за стену и как игра помогает вам в стрельбе даже на клавиатуре и мышке. Давайте поговорим про аим-ассист. Вы все наверняка видели эти замечательные бугурто-видосы про то, как сильно игра помогает игрокам на консолях побеждать в матчах горнила. Но есть одно очень большое но. И мне и вам, ребятам, играющих на клавиатуре и мышке, игра тоже помогает стрелять в голову и выигрывать. Летом 2021 года на подкаст под названием Firing Range заглянули два разработчика Destiny, а именно Кевин Янис и Крис Практор. Кевин в основном отвечал на вопросы касательно способностей стражей и сэндбокса игры, а Крис дал нам много информации по механикам стрельбы. Давайте подробнее остановимся на этих высказываниях. Thank you very much for joining us, and welcome to Firing Range, a podcast to talk about all things Destiny, weapons, abilities, loadouts, the sandbox at large, and Drew's haircut. And tonight we have a very special episode lined up for all of you. What aim assist is in Destiny 2? So it's a sort of general term for like two specific concepts or like weapon stats, which comprise what we call Bungie kind of invented all of this sort of tuning, so you'll have to forgive us for having terminology which is wildly different from what the community uses. But we have this thing called auto aim, which corrects a projectile towards a target that's inside the cone angle, which you could call bullet bending. I know people say bullet magnetism, but that's confusing because of another term that we use, so say bullet bending. And then we have magnetism, which is basically reticle friction and adhesion, which slows your reticle down when you move it over a target, or if the target moves, it might slightly drag your reticle with them. So those two concepts, you could call that reticle friction or stickiness. So the two things that I mentioned, auto aim or bullet bending, and magnetism and reticle friction. So auto aim is present at the same strength on mouse and keyboard and on controller. So the degree to which we kind of aim for you. Magnetism or reticle friction is only present on controller. Accuracy is present on both, but accuracy is effectively higher on mouse and keyboard. So like your shots go more where you're aiming on mouse and keyboard by like 20%. If you remember in when was this? Season 13? We did the stability or the recoil changes, mouse and keyboard recoil changes. Yeah. Accuracy as well, right? So it was like mouse and keyboard has 40% recoil or 40% less recoil and a 40% smaller accuracy cone, and we reduced that basically to 20%, but there's still a difference. Давайте подытожим слова Криса. Aim Assist — это помощь в прицеливании, система, которая помогает игроку попадать по противнику. Aim Assist в Destiny можно разложить на две составляющих. Первое — это магнетизм и замедление прицела на противнике. Актуально только для игроков на контроллерах, неважно на ПК или на консолях. Как только вы наводитесь на противника, игра начинает отслеживать перемещение противника и старается держать его в центре экрана, а также замедляет прицел в области рядом с противником, чтобы игрок мог точнее попасть. Второе — это буллет-магнетизм, или как называют его сами разработчики, буллет-бендинг. Буллет-бендинг актуален для всех игроков, для всех платформ и для всех типов устройств. Буллет-бендинг — это примагничивание пули к голове противника. То есть можно просто целиться рядом с головой, а игра поможет вам и направит пульку прямо в голову врага. Кроме двух перечисленных основных механик, на aim assist также влияют и характеристики самого оружия, а именно дальность, стабильность, зум и точность, но о них чуть позже. So then there's your starting initial accuracy, and then there's final accuracy as the weapon keeps going. Which is what we refer to as bloom, usually. Yeah, or fire rate to final. Yep, exactly. Does accuracy affect aim assist in any way? Right, so they're related concepts, accuracy and aim assist, or what we would call auto aim internally, but there's no direct connection there. Like the higher the accuracy stat is, the smaller the accuracy cone is.
Ранее Крис упомянул о конусах точности и конусе aim-ассиста. Давайте визуализируем это. Некоторые из вас наверняка видели эту картинку. Большое спасибо ребятам с сайта destinymassivebreakdowns.com и Гардину Mercules 904. Mercules 904. Вряд ли он смотрит это видео, но тем не менее. Ребята проделали огромную работу, их вклад неоценим, а сами авторы бесконечно уважаемые мной и комьюнити в целом. Давайте подробно рассмотрим, что же здесь происходит. Итак, у нас есть конус точности и конус aim-ассиста. Конус точности расширяется по ходу стрельбы оружия. Первый выстрел имеет максимально узкий конус и, соответственно, высокий шанс того, что пуля скорректирует траекторию полета, чтобы попасть в голову противника. Далее конус расширяется, что увеличивает шанс промаха. Чем выше точность, тем ближе к центру экрана попадет пуля. При ведении непрекращающейся стрельбы из оружия конус точности станет максимально широким, и вероятность того, что пуля попадет в центр, станет еще ниже. Эта самая вероятность называется блумом точности. Конус aim-ассиста, наоборот, сужается по ходу стрельбы, то есть чем дольше вы стреляете из оружия, тем меньше игра помогает вам. В игре это ощущается очень странно, словно кто-то вдруг отключил регистрацию попаданий. Как же влияют характеристики оружия? Давай рассмотрим на примере исходной точности. Чем больше дальность, тем сильнее вытягивается конус aim-ассиста, то есть ваши выстрелы будут более эффективными на дистанции. Дальность при этом не влияет на силу, с которой пулька будет притягиваться. С повышением дальности оружия конус точности наоборот сужается и вытягивается, из-за чего уменьшается блум точности. Чем больше зум, тем сильнее вытягивается и сужается конус aim-ассиста. Именно и вытягивается и сужается. Это также повышает эффективность вашего оружия на дальних дистанциях, однако снижает ее на ближних. С повышением зума конус точности вытягивается и сужается даже больше, чем в случае с показателем дальности. Соответственно, блум точности становится еще меньше. So if you have like a super high aim assist weapon with a really small range stat, then you won't feel much stickiness most of the time because the target's too far away and you're past the fall off. Давайте взглянем на картинку с примерами эффективной дистанции aim-ассиста. Для начала рассмотрим случаи, когда наша цель находится за пределами эффективной дистанции. Если у оружия высокая точность и широкий конус точности, пуля попадет прямо в цель. Например, первый выстрел из автомата или пистолета-пулемета. Если у оружия низкая точность и широкий конус точности, пуля упадет дальше от центра и не попадет в цель. Например, продолжительная стрельба из револьвера или автомата приведет к такому результату. Если у оружия высокая точность и узкий конус точности, пуля попадет точно в центр. Например, первый выстрел со снайперской винтовки. Если же у оружия низкая точность и узкий конус точности, пуля упадет дальше от центра, но вероятность попадания все еще высока. Как пример, второй и все последующие выстрелы из снайперской винтовки. Как вы видите, если цель находится в пределах эффективной дистанции aim-ассиста, но за пределами конуса точности, однако на вашем оружии точность высокая, пуля попадет в цель. Если точность низкая, пуля может просто не попасть по противнику. Итак, дальность увеличивает эффективную дистанцию aim-ассиста, зум увеличивает эффективную дистанцию и улучшает конус. Но что еще делают эти характеристики? Вы знаете, что такое damage fall off? Это характеристика, которая указывает, на каком расстоянии выстрел будет наносить меньше урона. Так вот, дальность помогает увеличить этот самый damage fall off и стрелять на дальней дистанции без потери урона. Кстати, забавный факт, подтвержденный разработчиками. Чем длиннее ствол у оружия, тем больше эффективной дистанции оно имеет. Связано это с тем, что пуля вылетает с конца дула. Так что в теории такой чиперок будет стрелять очень далеко. Зум, кроме перечисленного выше, банально увеличивает приближение в прицеле, из-за чего визуально проще стрелять на дальней дистанции. Для примера возьмем два револьвера, на одном есть дальномер, а на другом нет. Дальномер увеличивает зум, и как видите, я целюсь гораздо ближе и вижу гораздо дальше, чем без дальномера. Окей, с точностью, дальностью и зумом, вроде понятно. А что же со стабильностью? Стабильность — это характеристика, которая в первую очередь уменьшает визуальную отдачу оружия и подкидывание прицела. Помните про конус aim-ассиста? Когда вы продолжительно стреляете, конус уменьшается, из-за чего aim-ассист работает все менее и менее эффективно. Так вот, характеристика стабильности уменьшает скорость сужения конуса, что в свою очередь помогает эффективнее стрелять. Окей, скажешь ты. Это все здорово, но как мне узнать, где там у меня конус точности, где конус aim-ассиста в самой игре? Рад, что ты спросил. Давайте вернемся к первой картинке и обратим внимание на вот эти маленькие картиночки. Это перекрестие прицела. Да, то самое, которое ты видишь в игре, стреляя от бедра. Кружок с засечками — это точность. Второй кружок — aim-ассист. Давайте проверим на живом примере.
Мы знаем, что точность в полете уменьшается. Обратите внимание на прицел. В игре у точности нет кружка, но все еще есть засечки, по которым можно ориентироваться. Как только мой персонаж находится в воздухе, засечки становятся заметно дальше от центра прицела. Это значит, что в прыжке все мои выстрелы будут падать гораздо дальше от центра, куда я целюсь. Теперь давайте посмотрим на кружок аим-ассиста. В прыжке конус аим-ассиста заметно сужается, из-за чего буллет-бендинг и магнетизм будут работать куда менее эффективно. У каждого оружия есть своя характеристика аим-ассиста. Ее можно узнать, заглянув в Destiny Item Manager или на light.gg. Для примера я взял два револьвера, последнее слово с аим-ассистом в 40 единиц, и револьвер Валет Дама Король с аим-ассистом 91. Когда я меняю эти оружия, кружок аим-ассиста увеличивается и наоборот уменьшается. Это значит, что конус аим-ассиста становится шире или уже. Чем выше на оружии показатель аим-ассиста, тем шире конус, тем лучше работает буллет-бендинг и магнетизм. Давайте сравним стрельбу на клавиатуре и мыши против стрельбы на контроллере. Как мы видим, кружок аим-ассиста на прицеле гораздо больше на клавиатуре и мыши, чем на контроллере. При этом конус аим-ассиста не меняется при продолжительной стрельбе, точнее меняется, но очень и очень мало. Да, видос получился очень объемным и в нем много информации. Давайте подытожим. Дальность, зум, стабильность, аим-ассист и точность – это характеристики, которые работают вместе и влияют друг на друга. Улучшая параметры оружия, мы улучшаем конусы точности и аим-ассиста, что дает нам эффективную стрельбу и приятные ощущения от ганплея. Чем продолжительнее стрельба, тем она менее эффективна. Аим-ассист уменьшается, а точность блумится или получает больший разброс. Конечно, есть разница между стрельбой на контроллере и мыши, но банжи постарались сделать так, чтобы стрельба ощущалась хорошо как на ПК, так и на консолях. Спасибо всем, кто досмотрел до конца. Если видео было полезным, то лучшей поддержкой станут ваши комментарии, лайки и подписки на канал. Кстати, я стримлю на Твиче почти каждый день в 8 вечера, поэтому если хочешь пообщаться со мной, приходи, ссылочка будет в описании. Также рекомендую ознакомиться с подкастом Firing Range. В нем есть огромное количество информации, которую я решил не затрагивать в этом ролике, но она все еще очень и очень полезна. Ссылка также будет в описании. Еще раз большое спасибо за просмотр, до новых встреч, пока.